Куди ці футболісти дінуться? Вони вже нікуди не дінуться. Знаєте, найголовніша мотивація, яка страшна. От зараз ми дамо ще можливість послухати нашим глядачам інтерв'ю генерального директора Зорі і головного тренера Зорі Юрія Вернедуба з приводу цієї ситуації. Ну, Зерія Рафаїлова, і Юрія Вернедуба з приводу цієї ситуації. Б, ви будете шоковані просто поясненнями людей. Це потому что она уже действительно как бы вот так два пальца положила на горло и душит. Что завтра эти футболисты будут в первых командах и в сборных играть. Если мы сейчас не вычистим это все, мы получим потом. Они уже на крючке. Это вся страна знает, что у нас происходит в Ю-19-21. У нас же не ведрахували с первой команды. ведрохувалы откуда? Это дети, которые пришли в футбол, но им футбол не интересен, занимаются непонятно чем. Наконец-то подписан закон, наконец-то есть право, что если кого-то поймают, Раз она всегда закрыть на лет 5-7, я думаю, все наладится, чтобы у них мозги стали на другое место. Они все отчислены. Вот. Эти фамилии я сегодня как бы сказал, что просто все буду делать для того, чтобы они не появились нигде в другой команде. То есть это должно быть показательно на будущее. Это же ведь будущее футбола. Парням по 18-19 лет, к сожалению, на многих мы рассчитывали, как на футболистов даже первой команды. Ну вот видите, получилось так, как получается. Но с этой гадостью, с этой заразой надо бороться с, с самыми радикальными способами. На самое важное, что мы сделали, тот шаг, который хотели сделать, ему вот, возможно, будет наука для всех других. Этих людей, у было право, я вообще запретил бы футболу на расстоянии в километра подходить. Пусть идут, грузят, косят, моют работают, учатся, что хотят. Но к футболу их нельзя допускать, потому что это заразу. И так ее достаточно на нашем футболе. Хватит уже издеваться над футболом, над спортом номер один в мире. Поразило то, что некоторые футболисты сами изъявили желание принимать участие в подобных действиях. И когда один футболист мне сказал, как, бы, как это прозвучит, что а что я вот получаю 300 долларов, что это, как, как мне жить. Представляете, вот сейчас, в это время, на Украине, я у него спросил, а мама, сколько у тебя зарабатывает? 2000 гривен. Десять человек призналась, один человек, как бы, тот, который, будем говорить, они все указывают на него как организатора, как посредника. Единственный, он, как бы, говорит, что ни при чем. Хотя все остальные говорят о том, что он... Схема интересная была, как бы, как втягивались туда. Сначала он предлагал поставить просто. Говорю, давай там поставим в конторе вот на этот матч. Я знаю, там раз выиграли, там 100 гривен поставили, что-то выиграли. Следующее, я говорю, давай попробуем тут. Опять выиграли. А хочешь больше? Да, хочу. Ну, давай сделаем так, так, так и так. И, и все, и пошло. И настолько это втянуло, что, вот, по сути дела, это уже выяснилось, что это длится больше года. Любого, кто отчислен от наших, поверьте, буду следить лично, сказал. Если узнаю, что он, взяли его какую-то команду, позвоню и скажу, что этого человека просто не обязаны не то что взять, а выгнать и даже не подпускать рядом. Это я вам точно могу сказать. Так оно и будет, потому что я не вижу смысла этим людям находиться в футболе и возле футбола. Мы потеряли своих воспитанников. Все из них они попадали в категорию воспитанников. Нам сложно будет вот следующий год, как бы последующие годы вот соблюдать ту квоту своих воспитанников качественного уровня. Да, кого-то там писать фамилии, это как бы да. А качественного уровня, а мы потеряли тех футболистов, которые нам обеспечивали это качество. Были несколько футболистов, но я у них уже забыл и крест на них поставил. Для меня они не существуют.